Мы должны тут еще пообщаться и получить некоторую информацию. Значит, выступала только что Людмила, да? Вон она, вон она в белой. Значит, из числа эвакуированных. Люда! Действительно! Люда, иди сюда! В пятницу в Киевском суде в 11.30 дело Да, желающие, значит, в пятницу Киевский суд 11.30, второе заседание по делу Проскурина. А где? А вот где, где это? Киевский суд Блюхера 7. А, Б, все, поняла, поняла. Все, поняла, поняла. Значит, я хочу вернуться к тому, что говорила Людмила. Людмила. Значит, произошла авария первыми кто пострадал и получил ядерный э, удар на себя это особенно. это жители э, припяти чернобыля всей чернобыльской зоны мы туда пришли как ликвидаторы после, после того как э, людей увезли вот я прибыл туда и при мне увозили людей автобусами из, э, из населенных пунктов Чернобыльской зоны. Увозили скотину на вот этих вот больших курах. У нас с Припяти не увозили ничего. Значит, и да. э, после этого э, обустраивая свой военный лагерь э, в поселке Арана, мы да. начали выполнять свои задания, которые нам поручали. Мы уезжали в Чернобыльскую зону расчетами и те задания, которые ставили, э, мы выполняли на разных объектах в Черновойской зоне. Мне очень скорбно сказать о том, что после истечения 25 лет такую масштабную акцию и проверку решила устроить нам власть. Кого-то коснулось это уже персонально, вот как нам на меня, Прокопенко Коли, и иных ребят, которых уже вызывали правоохранительные органы, э, пока еще в качестве э, свидетелей. Свидетелей чего? Аварии или каких-то документов. Но вот таким образом делается это неправильно процессуально. Э, у нас есть информация, что э, отложили путем каких-то там проверок около 150 дел по Харьковской области которые будут проверять проверять сами или будут вызывать людей но э, такое может случиться чтобы каждый э, знал желательно э, если такое будет происходить э, чтобы у нас была информация у кого у нас вот задавался вопрос о какой организации идет речь? Кто владеет интернетом, тот э, это видел. Кто этого не видел э, в средствах массовой информации, мы хотим сказать, что после того, как э, Союз Чернобыль, хоть в Киеве, хоть здесь в Гарькове в прошлом году э, повел себя так вот психиатрически неправильно, потому что весь год представители Союза Чернобыль Украины трубили выполнять закон, принимались бумаги. Отсюда вот жители этого здания писали бумажки на эту тему в Киев. В конце концов, в декабре мы все увидели, с кем Союз Чернобыль. Перечеркнули все бумаги, которые были рождены в городе Харькове, в Харьковской области. И на конференции, которая произошла в Киевской области в поселке Пуховка, выявились все люди э, или представители Харьковской области о том, какие они на самом деле. Когда нужно было поддержать принятые решения э, Харьковской конференции Союза Чернобыль, никто не мог. Выступить, потому что там присутствовал вице-премьер Клюев, присутствовали правоохранительные органы, обеспечивалась там такая охрана этой конференции, опекала эту конференцию власть. Мое личное мнение, Союз Чернобыль предал всех нас и, и будет продавать и дальше.